Привет всем! Сегодня я хочу рассказать вам, поговорить с вами о аппарате, который не Керхер. Именно аппарате BHR 114 бюджет. Это вот как он выглядит. Вот он у меня на столе. Вот такой вот аппарат. Этот чуть-чуть покоцанный, но видите, какой у него значок. Вот такой. И тут еще BHR пишет 114. Вот лейбл есть снизу. Такс. BHR 114. Такс. Вот его данные, как видите. 230 вольт, ну это ясно, 1400 ватт. Мотор имеет. 100 бар это рабочая. Максимальная рабочая это 70 бар. 5,5 литров в минуту. Максимально 40 градусов можно использовать воду. Вот такой вот аппарат. Ну и максимальное давление на входе это 12 бар. Вот такой вот. Вот видно бюджет BHR 114. И ответ, короче, вам. Почему я рассказываю вам об этом аппарате, если он не Керхер? До сих пор был у меня на канале только Керхер. Сейчас я взял и сразу перешел на BHR. Тем более многим там написал, что я не занимаюсь другими брендами, кроме Керхера. Так вот, в этом аппарате сейчас я разберу вместе с вами, и мы убедимся, что там внутри стоит конструкция, похожая на К3. Но не эти последние, которые К3 с коллекторными двигателями, но постарше аппараты, которые были с воздушным охлаждением и там с пластиковыми помпами. Вот такой вот аппарат тут стоит в этом BHR бюджет. И как я понял, эти аппараты делались, чтобы Керхер мог продавать свою технику подешевле. Какие недостачи? Тут в этом аппарате материалы не такие качественные, аксессуары там по-другому сделаны. Например, насадки эти силовые не подходят к этим аппаратам. Там шланг подешевле сделан, все эти соединения не пластмассовые, там на шланге ничего металлического нету, короче. Вот такой вот, поэтому он и бюджет называется. Но сказать вам, что они плохие, они не плохие, потому что они все равно остаются Керхером, как ни крути. Вот сейчас мы откроем и убедимся в этом. Ага, тут хозяева уже разбирали его. Мне кажется, что я даже болты не смогу найти тут. Их вообще нету. А вот он, тут есть. И как на Керхере, тут стоит звездочка Т15. Вот так. Так что больших отличий я не вижу. Ну тут разбитый выключатель, как вы видите, сломали ручку. Но аппарат включается. Когда втыкаешь в розетку, он запускается. Но запускается с большой нагрузкой и гудит двигатель. Я думаю, что тут... Не думаю, но знаю уже, что тут просто замыкание в обмотке статора. Но все равно я открою его, покажу вам, потому что его надо будет разобрать и отдать хозяину, чтобы он перемотал двигатель. Ну вот, такой вот аппарат. Ну, тут он больше похожий на К2 98. Были такие аппараты. Какая тут отличие? Вот, длина статора. Ну, естественно, 1400 ватт и 100 бар. На тройках было больше. Там 2 с копейками было ватт на старых. Но дальше, как вы видите, тут стоит обыкновенная пластиковая помпа. Я не знаю, что они делали, красили что-то или почему он весь красный. Но тут видно. Сидел. Влага попала в двигатель, мне кажется.
Тут ржавчина. Вот такой вот аппаратик. Да, он слабоватый, но мне кажется, он лучше, чем К2 с коллекторным двигателем. Тут все по-простому сделано. Вход, выход, никаких вариантов. Конденсатор вот такой маленький стоит. Насколько он интересно даже. На 16 микрофарад конденсатор стоит. Вот такой аппаратик. Прикольный. Мыть машину им вряд ли получится, но скутер или даже маленькую машину можно пробовать. Разбираем дальше, чтобы посмотреть на обмотку мотора. Для этого нам надо или открутить вот этот болт и потом это, или этот, если не открутится, то надо разбирать весь двигатель. Угу, не хочет он. Короче, вот он как открутился, постучал чуть-чуть по болту, не сильно. И он открутился. Сейчас откручиваем уже сам стартер. И сейчас посмотрим на обмотку, в каком она состоянии. Но пока он не перемотает двигатель, я не смогу сказать, что с помпой. Потому что двигатель запускается, но он крутится очень медленно. И я уверен, что там внутри очень плохо все выглядит. Крутятся подшипники нормальные. А вот обороты не набирает. Вот и сам момент истины. Да. Вот. Как видите, я угадал. Я не экстрасенс, но угадал, что тут замыкание в обмотке. Мотор сгоревший. Ну что, проблему мы нашли. Тут крутится все без шума, без никаких нареканий, шатов. Подшипники не ржавые. Подшипники хорошие. Значит, только это надо перемотать и все. Короче так, он мог сгореть из-за того, что... Сейчас посмотрим на... Вилка вроде бы нормальная. Но это я подключил. Была нагрузка и она потемнела. А так хорошая. Все. Даже не знаю. Только из-за влаги. Вот. Тут видно, влага попала в двигатель. Что еще могу сказать? На перемотку его. Перемотает. Соберем обратно. Вот он вытаскивается из своей рубашки. Легко и просто. Надо только нагреть ее и перематывается все это как обыкновенный двигатель. Однофазный. Наверное, будет стоить ему где-то, даже не знаю, $20. Это перемотка. Вот такой вот аппаратик. Короче, с БХРом все ясно. Сгоревший двигатель. Сейчас вам хочу рассказать, да не рассказать, просто показать еще один аппарат. Тоже такая история. То есть не сгоревший двигатель, а тоже такая история, что Керхер, но в другой коробке. Сейчас вот он как выглядит. Сейчас я чуть-чуть уберу на столе. И расскажу вам. Ну вот и второй аппарат. Называется он King Craft. Тоже желтенький, с черненькой ручкой и с черненькой основанием. И называется он King Craft. Так, об этом аппарате. Тут
если кто-то имел такой аппарат в хозяйстве, это К330. Вот он, 310, 300, 330. Вот тут включение. Они были под разных формах. И с колесами, и без колесами. Разные комплектации имели. И вот его поломка. Тут этот байпасный клапан, который сбрасывает лишнее давление, сломанный. Я заказал другой. Когда буду собирать, наверное, сделаю видео, как он работает и что внутри. И про его параметры. Ну, вот он. Ручка такая, удобно. Можно аксессуары тут установить. Одну пику, вторую, третью. Неплохой аппарат. И то же самое. Тут внутри керхер самый настоящий. У кого такие аппараты, что вы знали, что у вас самый настоящий керхер. И как бы вот его лейбл. Параметры. Видим тут. 120 бар. Нормально 120 бар. 40 градусов. 6 литров в минуту. Еще что тут? Сколько? 1,7 киловатт. Вот он. Это настоящий третий класс. 1,7 киловатт. Ну, вот такой вот аппарат. Еще. Не только King Craft бывает и BHR. Еще есть Fireline. Fireline, он красный аппарат. Такой тоже, как чемоданчик. Тоже есть. Там внутри тоже начинка керхер. Так что, у кого такие аппараты есть сломанные, можете обратиться в керхер сервис. Вам, если там поговорить нормально с мастерами, вам помогут. Потому что запчасти керхер подходят к ним. Вот так. Вот такой вот фильм. Наверное, интересно вам будет. Спасибо вам за просмотр. Ставьте лайки.